Здравствуйте! В этом выпуске канала translatorscafe.com мы поговорим о числах. Мы рассмотрим различные системы счисления и классификации цифр, а также обсудим интересные факты о числах. Число – это абстрактное математическое понятие, обозначающее количество. Числа используются человеком для счета с древнейших времен. Вначале числа обозначали счетными палочками или зарубками, или черточками на дереве или кости. Позднее числа стали использовать в более абстрактных системах. Существует много способов выражения чисел и работы с ними. Некоторые из них мы рассмотрим немного позже в этом видео. Системы счисления эволюционировали на протяжении многих веков. Некоторые древние системы заменили другими, более удобными в использовании. Некоторые системы, о которых мы поговорим ниже, уже не используют. Ученые считают, что понятие числа возникло в разных культурах независимо. Символы для обозначения цифр в письменном виде также возникли в каждой культуре отдельно. Постепенно, с развитием торговли, люди начали обмениваться идеями и заимствовать друг от друга принципы счисления и написания чисел. Поэтому те системы счисления, которыми мы сейчас пользуемся, создавались многими народами. Арабская система счисления – одна из самых широко используемых систем. Она была заимствована из Индии и доработана персидскими и арабскими математиками. В средние века эта система распространилась в Европе в результате торговли и заменила римские цифры. Повлияла на распространение арабских цифр и европейская колонизация. В Европе арабские цифры сначала использовали в монастырях, а позже и в светском обществе. Арабская система десятичная, то есть с основанием 10. В ней используют 10 символов, которыми можно выразить все возможные числа. 10 – одно из наиболее широко используемых чисел в системах счета, и десятичная система распространена во многих странах. Это связано с тем, что с давних пор люди пользовались 10 пальцами на руках для счета. До сих пор люди, которые учатся считать или хотят проиллюстрировать пример, связанный со счетом, используют пальцы. Существуют даже такие выражения, как «считать на пальцах». В некоторых культурах для счета использовали также и пальцы ног, костяшки пальцев и даже пространство между пальцами. Интересно, что во многих языках слово, обозначающее пальцы и цифры, одно и то же. Например, в английском это слово digit. Римские цифры использовались в Древнем Риме и в Европе примерно до XIV столетия. Их до сих пор используют в некоторых случаях, например, на циферблатах часов. Встретить их можно и в именах Папы Римского. Римские цифры также нередко используют в названиях повторяющихся событий, например, Олимпийских игр. Римская система счисления использует 7 букв латинского алфавита для обозначения всех возможных комбинаций чисел. Порядок написания цифр в римской системе счисления имеет значение. Большее число слева от меньшего значит, что оба числа необходимо сложить. С другой стороны, меньшее число слева от большего следует вычесть из большего числа. Например, это число равняется 11, а это 9. Это правило не является универсальным и действует только для чисел типа 4, 9, 40, 90, 400 и 900. В некоторых случаях эти правила не соблюдаются, и числа пишутся в ряд, как, например, вот это число 50. Надпись на латинском языке с использованием римских цифр на арке Адмиралтейства в Лондоне гласит: на 10-м году правления короля Эдуарда VII, королеве Виктории от благодарных граждан, 1910 год. Во многих культурах использовали системы счисления, похожие на римскую и арабскую. Например, в кириллической системе счисления цифры от 1 до 9, 10 и кратные 100 писались буквами кириллицы. Были и знаки для больших чисел. Также существовал специальный знак, похожий на тильду, который писали над такими цифрами, чтобы показать, что это не буква. Аналогичная система существовала и для глаголицы. В еврейской системе счисления буквами еврейского алфавита записывали числа от 1 до 10, кратных 10, а также 100, 200, 300 и 400. Остальные числа писали как сумму или произведение этих чисел.
Греческая система счисления также похожа на системы, приведенные выше. В некоторых культурах системы счисления были проще. Например, вавилонские цифры можно было записать с помощью всего двух клинописных знаков, обозначающих единицу и 10. Знак для единицы похож на большую букву Т, а 10 на букву С. Так, например, 32 можно было записать вот так, используя соответствующие знаки клинописи. Египетская система счисления похожа, только в ней существовали также символы для нуля, сотни, тысячи, 10 тысяч, 100 тысяч и миллиона, а также были специальные знаки для записи дробей. Цифры майя записывались с помощью знаков, обозначавших 0, единицу и пятерку. Числа выше 19 также имели своеобразное написание. В них использовались знаки для 1 и 5, но с другим расположением, чтобы показать, что значение этих цифр другое. В единичной или унарной системе счисления используется только один знак, обозначающий единицу. Каждое число записывается с помощью таких знаков, количество которых равно этому числу. Например, если такой знак буква А, то число 5 можно записать как 5 букв А в ряд. Унарная система часто используется учителями, которые учат детей считать, потому что она помогает детям понять зависимость между количеством предметов, например, счетных палочек или карандашей, и их более абстрактным понятием числа. Часто унарную систему используют во время игр, чтобы записывать очки, набранные командами, или для счета дней или предметов. Кроме простого счета и учета, унарную систему также широко используют в компьютерных технологиях и в электронике. Причем метод записи в разных культурах отличается. Например, во многих странах Европы и Америки обычно пишут одну за другой 4 вертикальные черточки, которые на счет 5 перечеркивают горизонтальной или диагональной линией и продолжают счет с новой группы черточек. Здесь счет доходит до 4, после чего эти черточки перечеркивают 5. Дальше добавляют еще 5 черточек и опять начинают новый ряд. В странах, где в языке используют или использовали китайские иероглифы, например, в Китае, Японии и Корее, люди обычно рисуют не 4 черточки, перечеркнутые 5, а специальный иероглиф из 5 штрихов. Последовательность этих штрихов не произвольная, а установлена правилами правописания иероглифов. В нашем примере счет доходит до 5, и человек пишет 2 первые штриха следующего иероглифа, заканчивая счет на 7. Теперь мы рассмотрим позиционные системы счисления. В позиционных системах счисления значение каждого знака, обозначающего цифру, зависит от его положения в числе. Позиция обычно называется разрядом. Это значение также зависит от основания системы счисления. Например, число 101 в двоичной системе не равно 101 в десятичной системе счисления. Рассмотрим позиционную систему счисления на примере десятичной. Первый разряд предназначен для единиц, то есть чисел от 0 до 9. Цифра первого разряда умножается на 10 в нулевой степени, то есть на единицу. Второй разряд предназначен для десятков, и цифры во втором разряде умножают на 10 в первой степени, то есть 10. Третий разряд предназначен для сотен, и цифру в третьем разряде умножают на 10 во второй степени, и так далее, пока не закончатся все разряды. Чтобы получить значение числа, сложим все числа, полученные выше, то есть значение чисел в каждом разряде. Такой способ написания чисел позволяет работать с большими числами. Числа не занимают так много места в тексте по сравнению с числами непозиционных систем счисления. Двоичная система широко используется в математике и вычислительной технике. Все возможные числа представлены в ней с помощью всего двух цифр – 0 и единица, хотя в некоторых случаях используют и другие знаки, например, плюс и минус. Числа в двоичной системе представляются в виде двоичных нуля и единицы. Для представления чисел больше единицы используют правило сложения. Сложение в двоичной системе основано на том же принципе, что и в десятичной. Чтобы добавить к числу единицу, пользуются следующим правилом. Для чисел, оканчивающихся нулем, этот последний ноль заменяют единицей.
Например, сложим 1, 0, 0, то есть четверку в десятичной системе, и единицу, то есть единицу в десятичной системе. Получим 1, 0, 1, то есть пятерку. Здесь и далее для сравнения приведены примеры с теми же числами в десятичной системе. В числе, оканчивающемся единицей, но не состоящем только из единиц, заменяют первый 0 справа на единицу. Все единицы за ним следующие, то есть справа от него, заменяют нулями. Сложим 1, 0, 1, 1, то есть 11, и 1, то есть 1 десятичный. Получаем 1, 1, 0, 0. В числе, состоящем из одних единиц, заменяют нулями все единицы и в начале, то есть слева, добавляют единицу. Например, сложим 1, 1, 1, то есть семерку, и единицу. Получаем 1, 0, 0, 0, то есть восьмерку. Надо отметить, что арифметические действия в двоичной системе делаются совершенно аналогично привычным действиям в столбик в десятичной системе, с той лишь разницей, что вместо десятки используют двойку. При сложении пишут оба числа одно под другим, как при десятичном сложении. Правила при этом такие. 0 плюс 0 равно нулю. 1 плюс 0 равно единице. 1 плюс 1 равно 1, 0. При этом в правом разряде пишут 0 и переносят единицу в следующий разряд. Теперь попробуем сложить 1, 1, 1, 1, 1 и 1, 0, 1, 1. При сложении в столбик справа налево получаем 1 плюс 1 равно нулю и единицу переносим в следующий разряд. 1 плюс 1 плюс 1 равно единице и единицу переносим в следующий разряд. 1 плюс 1 равно нулю, единицу переносим в следующий разряд. 1 плюс 1 плюс 1 равно единице и опять единицу переносим в следующий разряд. 1 плюс 1 равно 1, 0. То есть получаем 1, 0, 1, 0, 1, 0. Вычитание похоже на сложение, только вместо переноса наоборот занимают единицу из высших разрядов. Умножение тоже похоже на десятичное. Результат перемножения двух единиц – единица, а умножение на 0 дает 0. Если посмотреть внимательно, то видно, что все операции сводятся к сложению и к сдвигам. Деление и взятие квадратного корня также мало отличаются от работы с десятичными числами. Числа объединяются в классы, и некоторые числа могут одновременно ходить в несколько классов. Отрицательные числа обозначают отрицательную величину. Перед ними ставят знак минус, чтобы отличить их от положительных. Например, если человек должен банку, выдавшему кредитную карточку, 50 тысяч рублей, значит у него есть минус 50 тысяч рублей. Здесь минус 50 тысяч – это отрицательное число. Натуральные числа – это 0 и положительные целые числа. Например, 7 и 86 766 – это натуральные числа. Целые числа – это 0, отрицательные и положительные числа, не являющимися дробями. Например, минус 65 и 11223 – это целые числа. Рациональные числа – это те числа, которые можно представить в виде дроби, где знаменатель – положительное натуральное число, а числитель – целое число. Например, 3/4 или минус 10 пятых, то есть минус 2 – это рациональные числа. Комплексные числа получают при сложении действительного, то есть некомплексного числа, и другого действительного числа, умноженного на мнимую единицу и, для которой выполняется равенство и квадрат равно минус единице. То есть комплексное число – это число вида А плюс БИ. Здесь А – действительная часть комплексного числа, а Б – его мнимая часть. Здесь стоит отметить, что в электротехнике вместо буквы И применяют букву J, потому что буквой И обозначают ток, чтобы не было путаницы. Простые числа – это натуральные числа, больше одного, которые делятся без остатка только на единицу и сами на себя. Примеры простых чисел – это 3, 5 и 11. 2 в степени 57 885 161 минус 1 – это самое большое простое число, известное на февраль 2013 года. В нем содержится 17 425
170 цифр. Простые числа используют в криптосистемах с открытым ключом. Этот вид кодирования применяется в шифровании электронной информации в тех случаях, когда необходимо обеспечить информационную безопасность, например, на сайтах интернет-магазинов, электронных кошельков и банков. А теперь поговорим о некоторых интересных особенностях чисел. В Китае используют отдельную форму записи чисел для бизнеса и финансовых операций. Обычные иероглифы, используемые для названия чисел, слишком просты. Их легко подделать или переделать, изменив их номинал, если добавить к ним всего несколько штрихов. Поэтому на банковских чеках и других финансовых документах обычно используют особые, более сложные иероглифы. В языках стран, где принята десятичная система счисления, до сих пор сохранились слова, свидетельствующие о том, что ранее там использовалась система с другой основой. Например, в английском языке до сих пор используют слово «дюжина» – dozen, обозначающее 12. Во многих англоязычных странах в дюжинах считают и продают яйца, мучные изделия, вино и цветы. А в кхмерском языке есть слова для счета фруктов, основанные на 20-ричной системе. На Западе, а также во многих странах, где исповедуют христианство, 13 считается несчастливым числом. Историки считают, что это связано с христианством и иудаизмом. Согласно Библии, на Тайной вечере присутствовало именно 13 учеников Иисуса, и 13-й Иуда после нее предал Христа. У викингов также существует поверье о том, что когда 13 человек собираются вместе, один из них обязательно умрет в следующем году. В странах, где говорят по-русски, неудачными считаются четные числа. Вероятно, это связано с верованиями древних славян, которые считали, что четные числа статичны, неподвижны, а значит мертвые. Нечетные же, наоборот, подвижны, ищут дополнения, изменяются, а значит живые. Поэтому четное количество цветов приносят только на похороны, но не дарят живым людям. В западном мире, наоборот, дарить четное число вполне нормально, и цветы нередко считают дюжинами. В Китае, Корее и Японии не любят число 4, потому что оно созвучно со словом «смерть». Часто избегают не только саму цифру 4, но и числа ее содержащие. Например, часто в нумерации этажей и квартир пропускают 4, 14, 24 и другие аналогичные числа. В Китае также не любят число 7 из-за того, что 7-й месяц в китайском календаре – это месяц духов. Считается, что в этот месяц граница между миром людей и миром духов исчезает, и духи приходят навещать людей. Число 9 считается неудачным в Японии, так как оно созвучно со словом «страдание». Несчастливое число в Италии – 17, потому что его написание римскими цифрами можно переписать как «викси», изменив порядок букв. Часто эта фраза была написана на могилах древних римлян и означала «я жил», поэтому ассоциируется с концом жизни и со смертью. 666 – известное многим несчастливое число, также именуемое числом зверя в Библии. Некоторые считают, что на самом деле число зверя – это 616, но упоминание о 3 шестерках встречается чаще. Многие верят, что этим числом будет обозначен Антихрист, то есть наместник дьявола, поэтому иногда ассоциируют это число с самим дьяволом. Происхождение этого числа неизвестно, но некоторые убеждены, что 3 шестерки и 616 – это зашифрованное имя римского императора Нерона на древнееврейском и латинском языках соответственно, выраженное цифрами. Такая вероятность действительно существует, так как Нерон известен гонениями на христиан и своим кровавым правлением. Некоторые историки даже считают, что именно Нерон являлся инициатором Великого пожара Рима, хотя многие историки не согласны с такой трактовкой событий. Спасибо за внимание. Если вам понравилось это видео, пожалуйста, не забудьте подписаться на наш канал.